День мы решили вам показать, устанавливаем каминную топку Астов, но здесь были установлены трубы. Первая труба под дымоход для сауны, вторая труба под дымоход на камин, но мы ее разобрали, позже покажу почему. Третья труба — это котел. Разбираем теперь трубу под печь в сауну, и что мы видим? Как смонтировали. Просто надрезали трубы 304, мало того, что трубы нельзя так срезать, просто, видимо, скомплектовали тем, что было. И площадку монтажную закрепили монтажной пеной. Так что приходится, к сожалению, переделывать весь дымоход. Это огромные траты для клиента, но мы тут не можем просто все оставить. Еще самое важное, что было сделано, дымоход идет то по дыму, то по конденсату, и в площадку трубы просто вбивались, то есть подрезалось и впихивалось, по-другому сказать не могу.